единственный в мире памятник клещу Валерий. Клещ Валера. Фигурка клеща находится в Уфе. Она отлита из серебра 925 пробы и стоит на невысоком постаменте с надписью «Я просто, как и ты, хочу жить». Посыл памятника в том, что не бывает плохих или хороших животных, поскольку все они хотят жить, а также натолкнуть любителей прогулок в горы на мысль сделать прививку от клещевого энцефалита. Уфимцы называют его Валера II, потому что первого тоже из чистого серебра украли спустя 966 дней после установки двое выпускников одной из башкирских школ. Автор памятника – амбассадор Уральских гор, путешественник и просто хороший человек Олег Чагадаев. Название постамента происходит от известного мема про клеща Валеру, приглашающего на шашлыки. Правда, потом оказалось, что это не самец, а самка Эльвира. Валера стоит в центре столицы Башкортостана, в городе Уфа, на улице имени башкирского писателя и поэта Мустая Карима.